Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112» в студии Алия Хайрудинова. И сегодня мы расскажем о крупной аварии на улице Павлюхина в Казани. Короче, не могу вам интернет, пожалуйста, идите, мне сейчас не такой настроение, сейчас я что-нибудь скажу, вы обижаете. Пострадала 57-летняя женщина. Покажем нелегальный алкоголь, изъятый у жителей Челнов, и изъятие наркотиков на посту полиции при въезде в Казань. Что это? Наркотики? А также обман 94-летней пенсионерки на 100 тысяч рублей. Ой, мама, я разбилась. Под аварию попала. Я и сразу ахнулась. Это и не только прямо сейчас. 57-летняя пассажирка Рено пострадала в результате аварии на улице Павлюхина в Казани. В полночь на перекрестке с улицей Газовой легковушка столкнулась с Део Матис, который просто перегородил ей дорогу. Водители не пострадали, а вот женщину, сидевшую на заднем сиденье Рено, госпитализировали прибывшие на место врачи скорой помощи. 31-летний водитель Део Матиза был расстроен. Свое негодование он возмещал на своем автомобиле. Отсюда и следы обуви на капоте. Но машина в произошедшем была ни при чем. К аварии привели действия самого водителя микролитражки. Я хочу туда. Короче, не могу вам интернет, пожалуйста, идите, мне сейчас не такой настроение, сейчас я что-нибудь скажу, вы обижаете. Део двигалась в сторону улицы Залимжанова. Рено ей навстречу, в направлении Оренбургского тракта. На перекрестке с улицы Газовой обоим горел зеленый свет. И водитель Рено смело поехал прямо. И тут дорогу ему перегородила микролитражка. Хотя движение разрешено только прямо и направо. Разворачивался он, поворачивал он туда он. А тут же нельзя-то. Ну вот скажите ему. Он сам что-то как-то объяснял, нет? Ничего он не объяснял, что он объяснил. Удар был сильный. Део развернуло на 360 градусов. Рено вылетел с дороги на пешеходный переход и остановку. Благо, что в полночь людей там не было. Никто из водителей в аварии не пострадал. Травмы получила 57-летняя женщина-пассажирка Рено. Она сидела на заднем сидении. Скоро кому вызывали? Не знаю, девушка там уехала. У пострадавшей диагностировали ушиб мягких тканей грудной клетки и ушибы обоих голеней. После оказания первой помощи ее отпустили из травмпункта на амбулаторное лечение. В госпитализации она не нуждалась. Сирина Сахапова, Константин Бушуев, вызов 112. Смертельная авария произошла в Заинском районе. На 28-м километре автодороги Челны-Заинск-Альметьевск столкнулись «Лада» и КАМАЗ. По данным автоинспекторов, 33-летний водитель легковушки выехал на обгон, но завершить маневр так и не успел. На встречной полосе столкнулся с грузовиком. «Лада» буквально наполовину осталась под многотонником. Авария из 3 машин произошла сегодня на Кремлевской дамбе. В самый час пик там столкнулись Mazda 6, Chevrolet Spark и Lada 12 модели. Водитель отечественного автомобиля на полной скорости врезался в стоящие машины. Никто не пострадал. Предполагаемый виновник аварии был немногословен. Успокаивало его лишь то, что люди в аварии не пострадали. Он свою вину признал, но рассказывать, как произошло столкновение, не захотел. Гораздо разговорчивее был владелец автомобиля Chevrolet Spark. Он рассказал, что за рулем машины был его младший брат. Тот работает курьером и вез посылку получателю. На Кремлевской дамбе у автомобиля начались проблемы с одним из колес. Пришлось остановиться. Мужчина выставил знак аварийной остановки и через техподдержку работодателя вызвал коллег, чтобы те забрали посылку. В итоге на помощь приехал водитель Мазды, остановился перед сломанным автомобилем, забрал посылку и уже собирался уезжать, но не успел. Получается, серебристый стоял, он въехал в него, а он, получается, впереди стоящая машина. Он сперва ударил, потом решил на обгон и спереди остановился. «Лада» сначала протаранила «Шевроле», микролитражку отбросила на «Мазду». К счастью, все автомобили застрахованы, и водители надеются получить компенсацию за причиненный ущерб без проблем. Нафиса Минязова, Алмаз Зиаддинов, вызов 112. 55-летний мужчина скончался на проходной предприятии на улице Халитова. По предварительной информации, у сотрудника завода открылось внутреннее кровотечение. Кровь пошла изо рта. Ему вызвали скорую помощь, но спасти мужчину врачи не смогли. По факту смерти проводится проверка. Но, вероятно, произошедшее не носит криминального характера и не является несчастным случаем. Почти 1300 литров контрафактного алкоголя изъяли сотрудники экономической безопасности у жителя Автограда. Стражи порядка установили, что спиртосодержащую продукцию он планировал продавать.
Мужчина на территории гаражно-строительного комплекса, расположенного в Набережных Челнах, сбыл со своей автомашины алкогольную продукцию в количестве 8 5-литровых пластиковых баллонов с признаками контрафактного изготовления. В ходе осмотра автомашины было изъято более 40 пластиковых 5-литровых баллонов, наполненных алкогольной продукцией. В его гараже полицейские обнаружили более 60 пластиковых баллонов с алкоголем, в частном доме еще 140. По данному факту следователи возбудили уголовное дело по статье «Незаконное производство и сбыт этилового спирта, алкогольной и спиртосодержащей продукции». Статья предусматривает до 6 лет лишения свободы. До 5 лет лишения свободы грозит женщине-продавцу челнинского магазина, которая обвиняется в незаконном обороте алкоголя. Стражи порядка установили, что она продавала покупателям спиртное с признаками контрафактности. В дальнейшем подозрения оперативников подтвердились в ходе доследственной проверки и после проведенных экспертиз. А в дальнейшем был установлен склад магазина, где обнаружена и изъята алкогольная продукция с признаками контрафактности различного наименования в количестве 2600 литров. Следственными органами управления МВД России по городу Набережные Челны возбуждено уголовное дело. По признакам состава преступления предусмотрено частью 2 статьи 171 прим. 3 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это незаконное производство и оборот этилового спирта, алкогольной и спиртосодержащей продукции. В Альметьевске задержали девушку-подростка, которая устроилась курьером к телефонным мошенникам. На ее след вышли после того, как она забрала 100 тысяч рублей из рук ветерана Великой Отечественной войны и пыталась перевести их на банковский счет аферистов. Ой, мама, я разбилась. Под аварию попала. Я и сразу ахнулась. Анне Барыниной 94 года. Она ветеран Великой Отечественной войны. Услышав по телефону просьбу о помощи от якобы дочери, сначала удивилась. Голос был не похож, но потом взявший трубку якобы прокурор убедил пенсионерку, что только что вышедшая в магазин женщина сбила человека. Сама в больнице, но как виновница аварии ей грозит уголовное преследование. Деньги нужно отдать той женщине, чтобы не завели уголовное дело, то, что я сбила Да, машину, как будто что женщину шибло. А мне нужно, что мыло, в пакетик, говорит, сложите, полотенце, простынь, наволочку, да? На подушку, наволочку, простынь. Даже положите все деньги, которые есть у вас. По телефону сообщили, за деньгами приедет курьер. Бабушка собрала вещи в пакет, положила туда всю имеющуюся дома наличность, а это 100 тысяч рублей. Вынесла и отдала девочке-подростку. Но буквально через несколько минут вернулась из магазина ее дочь. В полицию обратились сразу. Пенсионерка подробно описала приметы курьера. 16-летнюю девушку задержали в течение нескольких часов. Она собиралась переводить деньги своему работодателю через банкомат. Она призналась, что устроилась курьером недавно от так называемого работодателя, которого она никогда не видела, получила информацию об адресе и сумме. 10% от переданной суммы должна была оставить себе, а остальное перевести на указанный банковский счет. Деньги вернули пенсионерке. Оказалось, что в последнее время в полицию Альметьевска обратились 5 потерпевших в возрасте от 77 до 94 лет. У всех та же история обмана. В общей сложности они отдали мошенникам 809 тысяч рублей. Подозреваемые задержаны. В отношении них возбуждено уголовное дело по статье «Мошенничество». Нафиса Минязова, вызов 112. С крупной партией наркотиков задержали автоинспекторы и водители, и пассажиры иномарки. Они остановили машину на посту Малиновка для проверки документов. Но водитель и пассажир вызвали подозрения своим поведением, и, как оказалось, не зря. Что это? А? Наркотики? Кому принадлежит? Ну, принадлежат они никому, по сути. Нам стали забрать, мы забрали, повезли. Когда автоинспекторы стали осматривать салон автомобиля, отпираться было уже поздно. 29-летний водитель и 27-летний пассажир иномарки рассказали сами из Санкт-Петербурга. В декабре прошлого года стали подрабатывать наркокурьерами. В начале карьеры перевозили мелкие партии по Ленинградской области и делали там тайники. Набравшись опыта, должны были перевести уже оптовую партию из Ленинградской области в Татарстан и сделать закладки в Казани и Челнах. Но первый крупный заказ обернулся для них неудачей. Их остановили на посту Малиновка при въезде в столицу Татарстана. И своего волнения от встречи с автоинспекторами молодые люди сдержать не смогли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 свертков. Когда награждаем поезжаем, то ждет наркотические вещества. Изъятое направили на экспертизу. Исследование показало, что в свертках был мефедрон весом 1 килограмм 400 граммов. По данному факту возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 3 статьи 30, частью 5 статьи 228 прим. 1 Уголовного кодекса Российской Федерации.
Сейчас стражи порядка устанавливают остальных участников преступной группы. Лена Зинатульна, Нафиса Минязова, «Вызов 112». И это все, о чем мы успели вам рассказать. В студии была Алия Хайрудинова. Увидимся и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.